какая фигня будет, короче. Ох ты, еще дым будет идти на эту. Тарковского давать надо, короче. Ну, несколько визирядов можно и Тарковского. Ох ты, Поле Тарковский пожалел. отдыхает. Поле! Не Женища! Еще вот туда пойти, на тот водоем, камыши снять. Смола на руках, прикольно. Такое это. Кто? Это я. А люди это стремятся куда-то там, в Турцию поехать. Ну, когда силу можно брать вообще непосредственно под Питером. На курорт такой. Ну вот в Турцию интересно съездить, посмотреть. Вон этот Какуч, помнишь, рассказывал? Говорит, здорово. в Турции. Да, только живет он на Валааме почему-то. В Валааме живет, да. Мишка. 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 Не надо кидать пока. А можно свой костер? Нет, не надо. Только вот. Я мне мое. Я хочу свой. Замерзла, он видно. Балова. Снимается что-нибудь? Давно нет? Нет, не надо, прошу. Выключай. Нет, ничего не снимается. Блин, это вот те вот шикарные. А можешь снимать?